ребята! На канале Мультяшки-познавашки! Русская народная сказка «Заячья избушка». Жили-были лиса да заяц. У лисы была избенка ледяная, а у зайца лубиная. Пришла весна красна. У лисы избенка растаяла, а у зайца стоит по-старому. Вот лиса и попросилась у него переночевать. Да его же из избенки и выгнала. Идет зайчик по дороге, плачет. Ему навстречу собака. Почему, зайчик, плачешь? Как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне ночевать, да меня и выгнала. Не плачь, зайчик, я твоему горю помогу. Подошли они к избенке. Собака забрехала. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Поди, лиса, вон! А лиса им с печи. Как выскочу, как выпрыгну. Пойдут клочки по закоулочкам. Собака испугалась и убежала. Идет зайчик по дороге, плачет. Навстречу ему медведь. О чем, зайчик, плачешь? Как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне ночевать, да меня и выгнала. Не плачь, я твоему горю помогу. Нет, не поможешь. Собака гнала, не выгнала, и тебе не выгнать. Нет, выгоню. Подошли они к избенке. Медведь как закричит. Поди, лиса, вон! А лиса им с печи. Как выскочу, как выпрыгну. Пойдут клочки по закоулочкам. Медведь испугался и убежал. Идет зайчик дальше. Ему навстречу бык. Что, зайчик, плачешь? Как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ко мне ночевать, да меня и выгнала. Пойдем, я твоему горю помогу. Нет, бык, не поможешь. Собака гнала, не выгнала. Медведь гнал, не выгнал. И тебе не выгнать. Нет, выгоню. Подошли они к избенке. Бык как заревел. Поди, лиса, вон! А лиса им с печи. Как выскочу, как выпрыгну. Пойдут клочки по закоулочкам. Бык испугался и убежал. Идет опять зайчик по дороге, плачет пуще прежнего. Ему навстречу петух с косой. Кукареку! О чем, зайчик, плачешь? Как мне не плакать? Была у меня избенка лубиная, а у лисы ледяная. Попросилась она ночевать, да меня и выгнала. Пойдем, я твоему горю помогу. Нет, петух, не поможешь. Собака гнала, не выгнала. Медведь гнал, не выгнал. Бык гнал, не выгнал. И тебе не выгнать. Нет, выгоню! Подошли они к избенке.
Петух лапками затопал, крыльями забил. Ку-ка-ре-ку! Иду на пятах, несу косу на плечах, хочу в лесу посечи, слезай, лиса, с печи, поди, лиса, вон! Лиса услыхала, испугалась и говорит: обуваюсь! Петух опять: ку-ка-ре-ку! Иду на пятах, несу косу на плечах, хочу лису посечи, слезай, лиса, с печи, поди, лиса, вон! Лиса опять говорит: одеваюсь! Петух в третий раз: ку-ка-ре-ку! Иду на пятах, несу косу на плечах, хочу лису посечи, слезай, лиса, с печи, поди, лиса, вон! Выскочила лиса и в лес убежала. И стали петух с зайчиком жить-поживать в глубиной избенке. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока! До новых встреч, дорогие ребята!